Передаем привет. Спасибо большое за блины, Аллочки. Ой, супер. Прекрасные блины, как обычно, добрая традиция. Здоровья. Блины все съедены. Спасибо. Передаем привет Инне Анатольевне, которая мысленно тоже с нами. Она же знает, что Маша. Она знает, что ты поехала? Конечно, я звонила. Конечно, знает. Это же тоже передаем привет. Вот. Ну Вы же и, видите. собственно говоря, с праздником. Ура. Ура. А какой праздник? Спасибо всем, Праздник, что посмотрите в вы есть. церковный календарь. Все опять нажимать, да? Да?